ребята, меня зовут Юля. Это мой действительно лучшую собаку в мире. Это моя собака, ее зовут Гончи. И мы с ней лучшие друзья. У меня есть она, и у нее есть я. Я хозяин этой собаки. Я люблю ее. Он верный, дружелюбный. Он всегда со мной. Я ухожу, он со мной. Мы вместе. Мы вместе. Она моя лучшая собака. У меня есть вторая собака. Ее зовут Лекс. Она тоже очень дружелюбная. И я обе их люблю. А еще у меня много животных. У меня их куча. И я люблю Лекса и Гончи.